Секреты азиатской мамы, как снизить калорийность риса на 50 процентов. Она абсолютно права и даже больше, чем на 50 процентов. Маница треба терминово. Еще в 2015 году ученые из Шри-Ланки провели эксперимент с рисом Так вот, они выяснили, что когда мы готовим рис, а потом замораживаем его Часть молекул в нем меняют свою структуру и они становятся настолько прочными Что наш организм просто не может их усвоить и переварить При этом это полезно, он работает как клетчатка и все витамины там сохраняются но Когда ты ешь обычные там, 100 грамм риса, ты усвоишь все 300 калорий из них Но когда ты ешь такие же 100 грамм риса, но которые были заморожены Ты усваиваешь на 50-60% меньше калорий, чем в обычном Но так, Я провів науковий пошук і дізнався, що в реальних дослідженнях лише невелика частина крохмалю ставала резистентним. І насправді зниження калорійності становить на 50-60%, а до 8% максимум. Тобто на таку велику порцію рису це означає виграш всього-навсього 15 кілокалорій, що, повірте, на розмір вашої дуби ніяк не впливає. Тому залишайся зі мною, якщо хочеш більше розборів інстаграмних експертів.